Доброго ранку, Україно, вітаю всіх поціновувачів доброго гумору. Сьогодні міжнародний день клубу веселих та кмітливих. Десять років тому Росія та деякі країни СНД вперше вирішили відзначати це свято. Започаткував його президент міжнародного клубу КВК Олександр Масляков. А дату 8 листопада обрали на честь річниці першої гри клубу, яка вийшла в ефір у 1961 році. КВК протягом багатьох років збирає мільйони глядачів біля телеекранів. А який же гумор? Подобається українцям зараз. Про це поговоримо з головою міського клубу КВК Одеси 90-х років Сергієм Голубовським. Пане Сергію, доброго ранку. Я доброго вас вітаю зі святом. і це у нас на програмі. І дійсно, хоча Міжнародний день КВК ще не занесли до е, Всесвітнього реєстру ООН, я все ж таки думаю, що багато людей його відзначають. Я думаю, що для вас це також свято. Спасибо. Я теж хотів би поздравити всіх зрителей, в першу чергу іменно зрителей, тому що поки у КВН є зрители. КВН существует і КВН будуть нас своїми новими шутками? А як ви зазвичай це свято відзначаєте? З друзями збираєтеся? Ну, Колегами? О, взагалі завтра в Києві буде большой КВН. Так сказати, що ми ем, празнуємо застроїм чи що? нет, новими шутками, новими іграми. А мабуть. чому саме завтра? Це ж сьогодні, 8 листопада? Так, да, я, <рес> я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ви кожен рік визначаєте це свято? Да нет, Человеки? в общем-то э, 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 этот праздник действительно новый. Мы как-то больше все-таки в Одессе праздновали День юмора. 1 апреля и для КВНовцев это был главный день, поскольку именно 1 апреля в общем-то и сохранила в Одессе КВН как таковой и вернула его во многом. А вот сам уже праздник КВН это благодаря Александру Маслякову, благодаря Международной Ассоциации он закрепился как праздник ну, в масштабах, наверное, уже не дня юмора, а всего КВНа в целом. Всего юмора, можно было. День юмора более широкое понятие все-таки чем КВН. От хоча надати должное, що на просторах э, України, і Росії і других стран бывшего Советского союза КВНщики, наверное, лідери в юморі, нікуди не дінешся і зачастую вставляють Ну, так. Дійсно, КВК взагалі породив дуже багато народив дуже багато шоуменів, відомих шоуменів. І цікаво, що і в Росії і в Україні, і от цікаво пригадати, як це відбувалося. То пам'ятаєте, як тоді шукали таланти? Як це було? Ну, мы сами себя искали. Не могу сказать, что искал нас кто-то. То есть для меня КВН начался в 1981 году, когда все считают, что его практически не было, в моем институте, в котором я создал клуб, и пять лет клуб играл, полный турнир, в результате чего стал в 1987 году чемпионом Одессы, первого восстановленного турнира. И, собственно говоря, на шутках э -э -э которые начались внутри института, потом э, на шутках, которые родились в, во многих других вузах Одессы. но, ну, собственно говоря, э, Одесса стала опять чемпионом Гресса. А И, какие про... это были жарты? Пригадайте, какие -то. Ну, как вам ну, Кооператив одесских швейцаров принял решение о создании швейцарского банка. И вот такие были шутки. Не могу сказать, что это сегодня актуальная шутка, но тогда это звучало очень интересно. Или чекотские музыканты освоили новый музыкальный инструмент – рояль. Он хорошо говорит и не мешает играть на национальных инструментах. А це шутки 90-х. В принципі, якщо це шутка нейтральна і не політична, вона, звісно, не вмирає. Вот. Моя команда більше команда зв'язана з морем, поэтому у нас шутки були більш морські короткі, типу мачта стала колом. Саме про історію КВК ми будемо говорити трошечки пізніше, а ще дізнаємося, чи залишився ще порох у порохівницях КВК одразу після коротких новин. Не перемикайте. часу. Мустанг. Лидвом. Сьогодні офіційно буде відкрито газогін Північний потік урочистій церемонії, що пройде в німецькому містечку Любмін, візьмуть участь канцлер Німеччини Меркель, російський президент Міндвєдєв, а також прем'єр-міністр Франції та Нідерландів. Газогін, який доправлятиме блакитне паливо до Європи в обхід України, збудували менш ніж за півтора року. Загальна його довжина понад 1200 кілометрів. На початку через нього буде перекачуватися 27,5 мільярда кубометрів газу за рік. Влада Греції узгодила дату позачергових парламентських виборів. Їх проведуть 19 лютого наступного року. Посадовці також оголосили про намір сформувати новий склад уряду. Вже зараз достеменно відомо, що чинного прем'єр-міністра Георгіоса Папандреу там не буде. Він офіційно погодився скласти свої повноваження. На прем'єрську посаду вже претендують три кандидати. Найбільшою популярністю користується колишній заступник голови Європейського центрального банку Лукас Пападімос. Новий коаліційний уряд посадовці мають сформувати за тиждень. Його основним. завданням буде ратификация договорів, підписаних на самітах ЄС у жовтні. Юна мешканка Венесуели, Івіан Сарко, стала цьогорічною місце світу. Почесний титул першої красуні дістається представниці Венесуели вже в шосте. Цього року перемогти було особливо важко, адже в конкурсі взяла участь рекордна кількість дівчат 122. Цікаво, що Івіан ніколи і не мріяла про конкурси краси. Вона осеротіла в ранньому віці і взагалі готувалася до пострілу в Монахині. Однак доля розпорядилася інакше, і тепер ця вродлива і талановита жителька Венесуели носитиме головну відзнаку найгарнішої жінки світу діамантову корону. Потужная Энергия на выпрыгивание часу. Мустанг Лидвог. Здоров'я все інше наживем. Про найважливіше розкажемо, покажемо, застосуємо. Без пігулок і мікстур, без операційного втручання, без побічних ефектів. І найголовніше безплатно. Щосуботи, і вранці, і ввечері у програмі здоров'я». медичне страхування гарантовано та доступно. Лідер ринку, страхова компанія Нафтогазстрах. Продукти дорожчають чи не щодня. Спочатку а потім зовсім зникають деякі крупи. Це при тому, що в Україні хліба вдосталь, і Україна входить до трійки найперспективніших країн щодо нарощування обсягів виробництва аграрної продукції. Але до нас завозять і овочі, і м'ясо, і вже і сало. Кому дістануться українські чорноземи? Хто буде на них господарювати? Дивіться сільський час. І будете знати, що неділі на каналі ЕРА о 7.50. партнер проекту компанія Амако Амако це технології, що приносять гроші. Доброго ранку всім, хто з нами. Я нагадаю, сьогодні ми говоримо про сучасний гумор, а також про те, чи є порох у порохівницях КВК. І у нас в гостях сьогодні голова клубу КВК Одеси 90-х років Сергій Голубовський. Пане Сергію, ми знайшли дуже цікавий виступ члена команди КВК Одеського державного університету Яніслава Леонзона. Цей виступ був пророчений до 35-річчя КВК і дійсно дуже цікавий виступ. Там він звертається до Бога. Зараз ми це почуємо. Что тебе сказать? КВН, КВН это же такая игра, она родилась в 1961 году. А в 1972 ее закрыли. То есть понадобилось всего 11 лет, чтобы шутки, сказанные в 1961 году, дошли наконец-то до высокого начала. Ну, вообще, вообще, я тебе хочу сказать, что и у тебя, и у КВН неприятности здесь были примерно одинаковые. Ты помнишь, они в то время говорили, что тебя нет. Ты помнишь? Так КВН закрывали тоже И что мы теперь видим? Теперь и ты, слава Богу, есть. И КВН, слава Богу, есть. И где теперь, слава Богу, они? Пане Сергію, а що ви можете пригадати з тих часів? От дійсно, чому тоді закривали КВК? Ну, закривали КВН, когда я ще в него не грав, я ще все-таки в школе учився. Вот, это был ну, внутрішній... как теперь говорят, политические конфликты, да, потому что всегда шутки КВНщиков были острые, и они всегда выходили за рамки общепринятых нормативов, да, вот. Э — -э -э. а же существовала какая-то цензура, насколько мы знаем, что не было поди? — Ну... Скажем так, тот период, когда я играл, цензура медленно-медленно сходила на нет. Хотя надо отдать должное, когда играли даже городской турнир. Вот внутри вузовские турниры практически проходили на внутренней цензуре, на взаимоотношениях с руководством каждого института. А вот городской турнир уже требовал подачи сценариев. Но, тем не менее, это не было уже таким жестким вариантом, как это было в 1971 году, когда закрыли и потом закрыли вы поймите вообще э, турниры э, уровня там, вуза города и так далее они же не так широко освещаются как э, турнир по центральному телевидению понятно что к нему было э, больше требований и любая шутка особенно двусмысленная хорошая шутка всегда имеет несколько слоев да? она ударяла по самым больным местам но эти места не всегда были говорится, реагировали адекватно. То есть вы практически стояли, можно так сказать, у процесса ведроджиния. Да, я отношусь ко, да, ко второму поколению, который для всех родился в 86-87 году, возродился. Вот, и возродился он, как считают, в Москве, хотя, в Одессе мы считаем иначе. Пана Зрина, ну а чем сейчас э, хочет действовать и смеются украинцы? Ты как вы гадаете? Это гумор длинный вся? Нет, вы знаете, вообще э, украинцы всегда э, были нацией с очень глубоким чувством юмора. И, собственно, наш юмор украинский, он более бытовой, он менее политизированный, хотя хорошая политическая шутка, она всегда к месту. да, Она просто быстро устаревает. А э, шутки... Э, на бытовые темы они живут очень долго. Но, но наиболее кассовыми, конечно, стали сейчас программы, которые шутят ниже пояса. И вот чем, то есть... Дуже багато, взагалі, сейчас гумористичных программ, які, можно сказать, вытесняют КВК. Не вытесняют. Вы понимаете, клуб всегда, клуб веселых и находчивых, всегда состоял из двух направлений. Первое направление не телевизионное. Мы сейчас на телевидении, понятно, мы знаем и говорим, и самая широкая аудитория КВНовская, это телевизионная аудитория. Но всегда существовало широкое движение э, КВНОВцев, которые жили вне телевидения. Они на телевидение попадали тогда, когда уже дорастали до э, такой игры масштабной. И в Украине колоссальное движение КВНОВСКОе. Сотни команд, если не сказать, тысячи команд, которые входят в Ассоциацию КВН Украины, созданную Михаилом Агранатом, одним из ну, замечательнейших капитанов в свое время телевизионных капитанов, да. Имя лидером в КВН делает телевидение. Имя делают программы Маслякова. Понятно. Ими делают Лиги Маслякова, которых в Украине две. Это высшая украинская лига, финал, который проходит в Киеве, и первая лига, финал, который проходит в Одессе. Это тоже украинские лиги, это тоже украинские команды. Их знают больше. Но на самом деле, когда проходит КВН в школе, в ВУЗе, ближе те люди, которых вы знаете, видите ближе те шутки, на которые ну, реагирует зал, понимая, что это шутка про их преподавателя, про их ректора. Да? Про те проблеми чи смішної ситуації, в которой вони попадають в реальній житті. А то, що ми бачимо по телевізору, це вже обші національні речі. Ми не живемо, хоча нам інтересно увидеть, інтересно подати посміятися. Пане Сергію, сьогодні не лише міжнародний день КВК, сьогодні, саме 8 листопада, народилася одна з найвідоміших вітчизняних поетес, Марина Цвітаєва. От ми вирішили попросити людей на вулиці, перехожих, щоб вони щось пригадали з її творчості. Зараз ми послухаємо, може, ви щось пригадаєте? Поговоримо трохи про лір. Вчера еще в глаза смотрела, а нынче в сторону. Это цветаева. Ваш нижний рост, сплошное целование. И это все. Я совсем как нищий. Кто я теперь единая? Нет тыщи. Завоеватель, нет завоевания. Пирать причуды, это первопричина. Не все равно, как назовут сие уста такое Ваш нежный рост, сплошное целование. Не отрекаются любя, ведь жизнь кончается не завтра. Я перестану ждать тебя, а ты придешь совсем внезапно. Мне нравится, что вы больны не мною. Мне нравится, что я больна не вами. Мне на свете всего дороже волосок с твоей головой вы, все уйдите, вы тоже, и вы тоже, и вы. Пане Сергею, а вы лирику полюбляете? Верши да, пишете? Писал когда-то, и много писал. Любил Есенина, Цветаева тоже. Цветаева просто такая же тяжелая судьба, как в свое время чуть было с КВН не случилось. Но, слава богу, КВН это выдержал. А Цветаева, как видите, тоже это выдержала. Ну, пометаете, люди. Просто пометают. Просто очень многие наши люди не знают, что это даже Цветаева. Когда слышат песни на ее стихи, слышат ее стихи без песен. Это, конечно, наша сегодняшняя проблема. То, Що ми говорили в Кавині, ніж пояса да? Цвітає вона много вище Пане Сергію, сьогодні а, дійсно а, ну вони ствони створ... і зараз, і раніше створювали дуже багато гумористичних програм. А, звичайно, зараз, ну можливо, гумор все ж таки трошечки змінився, але той гумор який був, він був дуже популярним. От одна з таких програм, яку до речі, ви продюсували, це джентльмен шоу. Звичайно, пам'ятаєте, як це було? Давайте нагадаємо нашим то, глядачам. А ну-ка, давайте, пошевели пальчиками. Лучше не олиться, доктор. Хорошо. Расскажите, как тогда взагалі выникла идея створить такое шоу? В 90-м 90 девяностом году, э, ну, отыграв, как бы, КВН, уже э, команда э, джентльменов дважды стала чемпионом стал вопрос, а что дальше? Можно было играть в КВН, но несколько человек из команды джентльменов, Алек Тарасуль, Эдик Каменецкий, они входили в группу Одесского клуба веселых встреч, в которую входил и я, где был клуб КВН, где был клуб Эрудит, с Борей Бурдой. Это вообще как бы такое целое объединение клубов. И стал вопрос, можем ли мы сделать нечто уже профессиональное, потому что КВН это игра любителей. То есть это фактически был первый такой профессиональный проект, я так понимаю? Да, дело в том, что в Одессе мы реализовывали много проектов, и в основном авторская группа, это были все КВНовцы. Актерская группа, это тоже были КВНовцы, хотя уже присоединялось много профессиональных актеров. Музыканты, это были уже все профессиональные музыканты. Это понятно. И этот конгломерат творческих людей в Одессе сделал, делал юморину, восстановил юморину, так же, как и КВН восстановили. Мы сделали, провели первый тогда в Советском Союзе конкурс «Одесситка-87», который перешел в конкурс «Мисс Одесса» в дальнейшем. Я тоже его был продюсером и автором. Вот. И тот же самый Самый конгломерат людей, которые это делали, вот как бы решил сделать нечто уже профессиональное, тем более, что мы понимали, что мы замкнуты в аудитории одесской не телевизионной. И нам хотело, в общем -то, а хотелось, в общем-то... почему же закрыл такой проект? Ну, вопрос. его не закрыли, он, по всей видимости, все-таки сам э, ушел, уступив... Э, вернее, я бы не так сказал. Наверное, то поколение людей, которое делало джентльмен-шоу тогда, э, так же как э, несколько других проектов, еще не были коммерсантами в, ну, на, том, на том уровне, на котором требует сегодняшнее телевидение. Понимаете? Хотя... Э, было и удачное объединение ну например авторской группы одесского политеха и э, двух актеров из кишинева и одессы которые делают сегодня программу городок а, и она выдержала время. время также э, оттуда же пошла э, из нашей же команды пошла команда э, команда которая сделала маски шоу да, это э, бывшая команда это до, строительного до института, до института. До каламбур то же самоедали побольше. а их увеличивается количество вы поймите тот объем который создал э, юмористического творчества э, КВН Маслякова и, и же с ним э, каждый год выбрасывают на поверхность колоссальное количество талантливых людей. И они уже не удовлетворяются маленькой аудитории своего института. А начинают идти к вам на телевидение. Я вам желаю от себя и от всей компании еще больше проектов. Продюсуйте, створите, будем удивиться. И запрошите нас на программы, конечно. Очень интересно. Спасибо большое. дякую еще раз с Завіна Френсі Бейкон казав, нерідко жарт це провідник істини, яка не досягла б мати без його допомоги. Нехай почуття гумору ніколи не полишає вас. Ваші думки і пропозиції надсилайте за адресою яку бачите на екрані. Усім доброго ранку.